Студент группы ОМР-223, Авашкаров Александр. На сегодняшнем занятии мы отрабатываем навык аускультации сердца. Аускультация сердца проводится в 5 точках. Первая точка – это место аускультации митрального клапана. Оно располагается в пятом межреберье по левой срединно-ключичной линии на 1,5 см внутри. Делайте вдох, выдох, задержите дыхание. Вторая точка аускультации – это точка проекции клапана аорты. Располагается во втором межреберье по правому краю грудины, примерно на 1 см правого края грудины. Выдох, задержать дыхание. Третья точка аускультации – это точка аускультации легочного клапана. Она располагается во втором межреберье у левого края грудины. Выдох, задержать дыхание. Четвертая точка аускультации – это точка аускультации трехстворчатого или трикуспидального клапана. Располагается у края мечевидного отростка. Вдох, выдох, задержать дыхание. И пятая точка аускультации является дополнительной. Это точка выслушивания клапана аорты. Пятая точка аускультации, точка Боткина-Эрба. Она располагается в месте фиксации третьего, четвертого ребра, слева у края грудины. Выдох, задержать дыхание. При аускультации сердца тоны сердца ясные, ритмичные, шумов нет.